Ваши паспорта у меня. Как и договаривались, займете первое место, всем верну паспорта. А если проиграете, все на исправительные работы. Да. На строительство бассейна на. Потому что мы пьем Black Energy. Хорошо. А почем помидоры? 10 гривен килограмм. А они вкусные? Да, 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 вкусные. Да. Как сейчас? Нам не надо. Вы вообще русский знаете? А конечно, мы знаем. Мы знаем три языка. Да? И какие? Русский, азербайджанский и русский. Молодцы, ребята. Три языка знают. Два русских, один азербайджанский. Хорошо. Я дам вам свою визитку. А вы приходите на репетицию. Подожди, подожди, подожди. Купи волосатую картошку. А что это? А вот А, -а, -а кир! Ну хорошо, ребята, дайте, пожалуйста, один килограмм. И один килограмм от нас подарка! Ой, спасибо! Вы такие любезные! А -а -а -а. Это хорошее слово! А -а -а. А булки, давай. Давай. Давай, давай. Ну тогда идите, готовьтесь. А кто там у нас следующий? Заходите, пожалуйста. Заходите, ребята. А что это за музыкальный инструмент? Это устройный инструмент Амбра. Отлично. Слушай сюда, монгольский погонили. Ты нам подходишь. Будешь у нас играть. И девочек научи там петь. А мы вам позвоним. Ну или позвоним. В общем, и то, и то сделаем. А вы идите готовьтесь. Прошу, прошу, следующий может заходить. Кто там у нас следующий? Девушка, как вас зовут? Меня зовут Лео. А откуда вы? Эквадор. А вы вообще умеете петь или танцевать? Не знаю. Ну хорошо, фотографы нам тоже нужны. Идите, готовьтесь. А мне понравилась эта девушка, она такая позитивная. Ну хорошо, кто там у нас следующий? Ну, давай. Трещит <говорит> вода в море, камень в дикаре. Шука-кузак склонен к дулю, а немаи. А я хочу напомнить, что первое стихотворение Пушкина тоже так выглядело. Вас подвести нет спасибо ребята мы останемся здесь а вы можете подвести наших африканских друзей они тоже будут репетировать не не я с черными не поеду Обратите внимание, друзья, эти люди не умели петь, танцевать и играть на музыкальных инструментах. За неделю до выступления они научились всему этому. И вот мы дождались официальной части конкурса Евровидения. Сегодня вашему вниманию будут представлены самые яркие музыкальные и танцевальные номера. Марин, а ты знаешь, как поет ветер летом в чистом поле? Гусейн, ну, а к чему а я веду к тому, что сейчас на сцену выйдут прекрасные девушки из Великой Монголии и исполнят песню про лето, которое мы с нетерпением ждем.

Танцовости. Иначе, если это скажу им я, то произойдет международный конфликт между Грузией и Азербайджаном. Слушай, Марин, если ты сейчас не объявишь следующее выступление, то у Грузии будет международный скандал. Не только с Азербайджаном, но и с Нигерией и Марокко тоже. Как вы уже догадались, на сцену мы приглашаем парней из Марокко и Нигерии. Встречайте! Вот вашу мы попросим включить свет поярче на сцене. Гусейн, а зачем свет на сцене? Да еще и поярче. Так как следующий номер невозможно будет рассмотреть в темноте. Встречайте парней из Гуркина Фасон! Да. и наступил заключительный момент нашего конкурса Евровидения. Густей, ну ты же не объявил победителя. Марина, все знают фриз, а кто не знает, знаете, друзья, мы одна большая, многонациональная, дружная семья. И среди нас нет победивших и проигрался. Мы все на первом месте. Всегда и везде. Потому что мы... Фрил!